There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking out. Everybody's choking out. The clock's run out. Time's up. Over. Blah. Snap. В России официально работают 564 китайские лесопромышленные компании. На работу в России китайские банки выдают беспроцентные кредиты, поскольку рубить лес в Китае запрещено законом. В среднем за месяц из России в Китай уходит 1,5 миллиона кубометров древесины. Китай обрабатывает дерево и продает деревянные изделия по всему миру. 27, 28.